Крит – камин премиум-класса современного дизайна. Его визитная карточка – большая топочная камера в формате 3 стекла и полная готовность к установке. Камин облицован декоративными металлическими панелями, покрытыми термостойкой краской, и не требует дополнительной дорогостоящей отделки. Крит выпускается в 2 цветовых исполнениях – черном, графит. Конструктивно оба варианта идентичны и отличаются только цветом покрытия. Мощность камина 14 кВт. Отличная величина для России с ее холодными зимами. Мощности достаточно для обогрева помещения объемом до 325 кубических метров. Современный лаконичный дизайн и оптимальные размеры. Ширина 72 см, глубина 65 см и высота 154 см позволяют органично вписать камин и в интерьер дачи и украсить каминный зал загородного дома. Вес 170 кг не требует усиления пола. 3 больших стекла открывают шикарный панорамный обзор пламени, оставляющий совершенно незабываемые впечатления от чарующего танца огня. Ширина стекла дверцы по фронту 61 см. Используемая стеклокерамика от ведущего немецкого производителя, благодаря двухсторонней шлифовке и фантастической прозрачности, визуально неотличима от обычного стекла, но выдерживает до 750 градусов Цельсия. Стекла будут оставаться чистыми благодаря встроенной системе «Чистое стекло». Воздух отбирается в нижней части конструкции и по воздуховодам подается на верхнюю часть стекол, обдувая их сверху вниз. Между стеклами и зоной горения формируется воздушная завеса, препятствующая образованию сажи. Большая топочная камера позволяет использовать поленья длиной более 50 см. Топка внутри футирована импортным вермикулитом, популярным в каминостроении, благодаря свойству отлично отражать тепло обратно в зону горения, тем самым повышая КПД и снижая расход дров. В верхней части топочной камеры расположен пламя-рассекатель, дефлектор, также из вермикулита, препятствующий прямому попаданию пламени в дымоход. Тем самым формируется оптимальный воздушный поток и защищается дымоход от перегрева. Дверца открывается в бок. Плотное прилегание к корпусу обеспечивает термостойкий уплотнительный шнур и надежный механизм запирания, осуществляющий дожим дверцы одновременно в 2 точках. Эргономичная ручка приятна на ощупь и гармонично вписывается в стилистику. Пользоваться ей – одно удовольствие. Конструкция ручки способствует сбросу тепла и защищает от излишнего перегрева. Большая мощность Крита сочетается с высоким КПД благодаря системе вторичного дожига, или, как ее еще называют, чистое горение. Подогретый воздух через отверстие на задней стенке топочной камеры подается в верхнюю часть пламени. Тем самым происходит дожиг не сгоревших ранее продуктов горения, что обеспечивает экономный расход дров и уменьшение выброса вредных веществ в атмосферу, а также позволяет использовать камин в режиме длительного горения. В нижней части топочной камеры расположен чугунный колосник, который легко вынуть благодаря удобной ручке. Зола ссыпается в зольный ящик, расположенный под колосником, а продуманная конструкция ящика позволяет легко и быстро удалить золу. На фасад камина в холодную зону выведена ручка подачи воздуха на горение и в систему «Чистое стекло». Система вторичного дожига активна постоянно и не регулируется. Для удобства установки предусмотрены ножки, регулируемые по высоте. В Крите предусмотрено 2 варианта подключения дымохода – верхние и задние. Диаметр дымоходного патрубка 200 мм обусловлен высокой теплоотдачей и мощностью. Камин снабжен системой подачи воздуха извне, из соседнего помещения, улицы или подвала. Таким образом, Крит может работать, не используя воздух каминного зала. Мы вложили в Крит наш 20-летний опыт, самые современные технологии, только высококачественные материалы и комплектующие. При этом камин готов к установке, никаких дорогостоящих долгих монтажей и сборки, только подключить к дымоходу. Управление простое и интуитивно понятное. Небольшие изменения регулировок и языки пламени уже стелятся волнами или распускаются невиданными цветами, становятся чарующе вкрадчивыми или непристойно страстными.
Магия управляемого огня согреет и подарит атмосферу душевного тепла и уюта. Камин Крит. Магия управляемого огня.